Дожди по Лужте не такие сильные, как везде. Но речка на Ялтинской тоже не похожа на ручеек, как обычно. Я думаю, зачем такие высокие бортики у этой речки, у этого ручейка. Пошли по делам. У меня гигантский дальневосточный зонт, который закрывает рядом со мной еще человек 5. На площадке возле пруда, за площадкой протекает речка, и она полная почти вся. Здесь 3 метра глубина. Но из берегов не вышло как. Пока, по крайней мере. Подземный переход на автовокзале не затопило, все нормально, работает.